Здравствуйте! В эфире передача «Преступление, наказание, закон». В студии Галина Тимофеева. Мэрия города Якутска приобрела для кавалерийского взвода столичной полиции прицеп-коневозку. В рамках реализации муниципальной программы «Профилактика правонарушений на территории города Якутска» согласно мероприятиям по оказанию финансовой помощи общественным организациям, оказывающим содействие правоохранительным органам мэрии города Якутска, при участии Совета ветеранов МВД по Республике Саха-Якутия был приобретен прицеп «Коневозка» для кавалерийского взвода столичной полиции. Мы присутствуем при церемонии вручения ключей кавалерийскому взводу нашего управления. Дело в том, что по финансированию по программе профилактика правонарушений и преступлений за счет администрации города Якутска был приобретен вот этот симпатичная, хорошая коневозка, которую мы подключаем УАЗику и возим наших коней на любую точку города, чтобы провести охрану общественного порядка, так называемого в конном порядке. Поэтому финансировано за счет программы, это все было организовано через Совет ветеранов нашей республики. Получатель кавалерийский взвод нашего управления патрульно-постовой службы. Год назад, ровно, когда открывали стационарный пункт полиции в Хатасах, Николай Иванович впервые поставил вопрос, неплохо было бы для нашего взвода купить коневозку. И вот в течение прошлого года мы долго-долго отрабатывали, проблем было очень много. Поэтому большая благодарность Совету ветеранов МВД Республики Саха-Якутия, потому что без них мы бы это не осуществили. И очень рад, что все-таки наше желание совпадает с нашими возможностями. И вот превращаются вот такие удобные для не только для нас самих, и для наших друзей, вот в этом случае для коней. Лошадь является священным нашим животным, и для удобства, вообще для конного взвода, для удобства лошадей. Сейчас вы можете благодаря этой коневозке уже куда-то конную полицию отправлять. Все цехи республиканского уровня, которые могут проходить. Очень хорошо то, что все это мы реализовали. Будем дальше сотрудничать. Надеюсь, что на этом наша работа совместно не останавливается, она продолжается. Программа работает. Да. Разрешите вручить ключи? Да, это, наверное, Наталья Станиславовна. Да, Наталья Станиславовна. Пожалуйста. Командиру кавалерии. Спасибо большое. Вы так долго ждали коневозку. Во-первых, Арсению Сергеевичу огромная благодарность, что у нас существует такая программа. И во-вторых, безусловно, мы значимость этой акции прекрасно представляем. Наше подразделение, которое обеспечивает охрану общественного порядка в городе, она имеет очень огромную роль, огромную значимость для наших горожан. Поэтому Совет ветеранов всегда готов совместно с муниципальным образованием город Якутск помогать нашему управлению внутренних дел. На территории города Якутска сотрудники столичной полиции проводят операцию «Нелегальный мигрант». С 8 ноября в городе Якутске проводится операция «Нелегальный мигрант», направленная на выявление нарушений миграционного законодательства Российской Федерации иностранными гражданами и лицами без гражданства, в том числе лицами, осуществляющими незаконную трудовую деятельность. В рейдовых мероприятиях задействованы патрульно-постовая служба, сотрудники уголовного розыска, участковые уполномоченные полиции и ОМОН. В ходе операции проверены места компактного проживания и появления иностранных граждан. 26 ноября на территории, обслуживаемой отделом полиции номер 2 в новостройке по адресу Аюнского, 2 были выявлены иностранцы, осуществляющие незаконную трудовую деятельность. Так а здесь, здесь жить-то где? Это стройка вся. Прямо на этой стройке они были, да? Вот. Объект строится. Это пока замороженный, видимо. А он там? Гражданин России, нет? Нет. Иностранец. А у него с нарушениями, да? Конечно. Патента не имеет. Вот это мне барабан. Я заявление писал, мне дают это дубликат. Были уже? Там никого не было.
Куда? Это там, сейчас. Всего в ходе мероприятия с 8 по 26 ноября проверено 423 иностранных гражданина, выявлено и составлено 70 административных протоколов, наложено административных штрафов на сумму 58 тысяч рублей, 2 иностранных гражданина выдворены судом в административном порядке за пределы Российской Федерации по статье 18.8. Сотрудники полиции обращаются к жителям столицы республики, у которых имеется информация, с просьбой сообщать в Межмуниципальное управление МВД России Якутска о нарушении миграционного законодательства Российской Федерации иностранными гражданами по телефонам 43 92 91 43 92 56. Сотрудники ПДН отдела полиции номер 1 выявили факт продажи несовершеннолетнему алкогольной продукции в магазине «Алмаз» по Вилюйскому тракту. 24 ноября 2014 года поступил вызов через оператора 02. Обратилась, значит, гражданка, которая является сотрудником из одного учебных заведений, и сообщила о том, что по Вилюйскому тракту 4-й километр в торговом центре «Росторг» из одного из павильонов алкогольного маркета «Алмаз» был при ней осуществлен продажа алкогольной продукции несовершеннолетнему лицу. По прибытию сотрудников инспекторов подразделения несовершеннолетних, значит, было выявлено о том, что данная несовершеннолетняя является, значит, студенткой данного учебного заведения. И по данному факту, значит, проведена уже проверка. На продавца составлен протокол по 14.16 части 2 прим. 1. Незаконная реализация несовершеннолетнему лицу. Данный материал направлен уже в мировой суд для дальнейшего решения принятия каких-либо мер. Оперативники отдела полиции номер 1 раскрыли крупную кражу из магазина промышленных товаров по улице Ильминской. 17.11.2014 года неустановленные лица путем отжатия входной двери офиса незаконно проникли в помещение офиса, расположенного по адресу город Якутск, Ильминская, 21/1, откуда тайно похитили автомойку, шуруповерт, перфоратор, кейс под гитару, отвертку электрическую, световое оборудование, акустическую систему, гитару, стойку подгон концертный, ключ электронный, ноутбук, фотоаппарат, компрессор, генератор бензиновый, лопату для снега, канистру для бензина 20 литров. В ходе УРМ нами было установлено 4 подозреваемых лица, которые при доставлении в первый отдел полиции дали признательные показания. Также нами было установлено ряд других краж, совершенными данными лицами. Граждан, опознавших свое имущество, убедительная просьба обратиться в отдел полиции номер 1 по адресу Автодорожная, 42 или позвонить по телефонам 43 1101 43 12 11. Совет ветеранов МВД Республики в годовщину смерти почтил память выдающегося сыщика, своего комиссара Виталия Константиновича Измерова. 1 декабря 2014 года исполняется год, как мы потеряли великого человека, организатора сыскной работы Республики Дальнего Востока. Виталий Константинович Измеров – человек, который всю свою сознательную жизнь отдал именно сыскной работе уголовного розыска. Это человек, который занимал очень высокие должности, человек, который был начальником уголовного розыска, был, значит, заместителем министра Республики Саха-Якутия, был начальником управления по борьбе с организованной преступностью в республике, который он сам лично создавал. Он являлся ответственным куратором именно в направлении борьбы с преступностью в таких регионах, как Сахалин, Камчатка, Чукотка, и был одновременно же заместителем Главного управления по борьбе с организованной преступностью МВД России. Человек, который полностью себя отдал именно сыскной работе, безусловно, он был одним из самых крупных организаторов по раскрытию тяжких, особо тяжких
преступлений, преступлений, которые имеют огромный, большой резонанс общественный. Был авторитет очень огромный перед своими учениками, перед своими коллегами, перед руководством Республики Саха-Якутия. Воспитал огромную плеяду сыщиков, которые в дальнейшем работали в пределах нашей республики и за его пределами. Можно вспомнить таких, как Федюнин Владимир Александрович, заместитель министра, начальник уголовного розыска Васильев Егор Петрович и, значит, ряд наших сыщиков, которые вошли в золотую, скажем, в общем-то, фонд, золотой фонд Республики Саха-Якутия. О нем у нас всегда большая память и светлая память. Мы об этом и говорим и сегодня молодым сотрудникам, рассказываем об его делах, об его, значит, конкретных преступлениях, которые он раскрывал. Для нас, ветеранов, для молодых сотрудников, будет всегда у нас в душе, в памяти, как образца человека, который посвятил всю свою сознательную жизнь борьбе с преступностью. Сотрудники уголовного розыска межмуниципального управления МВД России Якутска просят граждан оказать содействие в розыске мужчины, подозреваемого в совершении грабежа в магазине «Вкуснятина» по улице Кузьмина. Как показала видеосъемка, мужчина вошел в магазин, уверенно проследовал в подсобное помещение, где находилась продавец с ребенком. Злоумышленник ударил женщину и, угрожая физической расправой ей и ребенку, приказал молчать, а сам, вернувшись в торговый зал, похитил приглянувшиеся товары и деньги из кассы. Оперативники убедительно просят граждан, опознавших данного мужчину, позвонить по телефонам 8924 166 69 97 или 711 434 или обратиться в уголовный розыск столичной полиции по адресу Якутская 2, кабинет 301. На этом наша передача окончена. Всего вам доброго. До новых встреч в эфире.